С вами Дмитрий Колесников и Академия выживания. Находясь на природе, на свежем воздухе, в походе или на прогулке, особенно когда у вас нет снаряжения, автоматически возьмите себе за привычку собирать предметы и вещи, которые пригодятся вам при разведении огня в экстремальной ситуации. По берегам рек можно всегда найти кремний, который поможет при разведении огня. Также для разжигания костра нам понадобится труд. В этом качестве очень хорошо использовать сухие старые птичьи гнезда. С их помощью очень хорошо разводить огонь. Сухая трава тоже идеальный источник разведения огня. Береста с березы, вот эта сухая самая, которая отшалушивается и будет давать огонь из маленькой искры. Итак, что мы имеем в наличии? Из снаряжения спичек у нас нету, но мы на реке нашли камень. В лесу мы нашли старое птичье гнездо и фаршировали это гнездо берестой, сухой травой и мхом. Еще у нас есть в наличии маленький мультитул. Набор инструментов с пассатижами. Так вот, в моем мультитуле чудесно оказался напильничек, который мы будем использовать с той целью, что мы этим напильником будем наносить удары по кремнию, тем самым высекать искры. Сейчас мы это продемонстрируем. Вот, мы развели огонь без спичек. С вами был Дмитрий Колесников и Академия выживания. Находясь в лесу на заготовке дров, вы оказались без спичек или попросту их потеряли. Не отчаивайтесь, я покажу вам, как развести огонь с помощью бензопилы. Для того, чтобы нам развести огонь с помощью бензопилы, нам потребуется выкрутить свечу. С помощью этой свечи, которая дает искру, мы будем разводить огонь. Еще нам понадобится береста, который хорошо загорается от малейшей искры. Лучше использовать самую тонкую ее часть. Затем мы промокнем ее в бензине, используя тот же бензин из самой пилы. Затем мы закладываем между контактами. И теперь мы будем дергать стартером. В экстремальной ситуации с помощью бензопилы можно развести огонь без спичек. С вами был Дмитрий Колесников и Академия выживания.
Никогда не сдавайтесь. Разведение костра многие из нас не считают чем-то сложным. Надо всего лишь найти сухие дрова, взять спички и сухую растопку. Тем не менее, даже жарким летним днем далеко не каждый способен быстро и грамотно развести костер. А что делать, когда на дворе дождь со снегом? Все вокруг промокло, надвигается ночь, и помощи ждать неоткуда. Топор и нож отсутствуют, а из всего снаряжения в кармане лишь коробок подмокших спичек. Моделирование подобных экстремальных ситуаций показало, что справиться с задачей в подобных условиях могут, к сожалению, лишь 12-15% бывалых путешественников, для которых пребывание в лесу – дело штатное. Что тогда говорить о грибниках-ягодниках или обычных горожанах, чей автомобиль случайно застрял на лесной дороге? Несложные расчеты показывают, чтобы сообщить человеку минимальный объем знаний о том, как действовать в экстремальных ситуациях, надо освоить не менее 11 тысяч учебных часов. А что делать, если эти навыки необходимы здесь и сейчас? Анализ экстремальных ситуаций и изучение опыта коренных северных народов показывают, что выход существует. И найти его можно, даже в отсутствии специальных знаний и снаряжения, если грамотно задействовать свои творческие способности. Именно такой принцип и положен в основу авторской методики разведения костра в сложных условиях. Давайте сразу условимся. Мы работаем без снаряжения. И ссылки на необходимость наличия снаряжения – это не из нашей программы. Подготовились, слава богу. Подготовились и дома забыли. Может быть, даже потеряли. Может быть, другу отдали. Такое может быть. Те, кто хотя бы раз разводил костер в сыром лесу, наверняка сталкивались с таким явлением. Появляются первые язычки огня, начинают набирать силу и вдруг гаснут. Костровой зажигает все новые и новые спички. Результат тот же. Отчего это происходит? Причина может быть в том, что костер разводят прямо на сырой земле. Поток холодного воздуха идет снизу и гасит едва занявшийся огонек. Тяжело ему пробивать дорогу к жизни, особенно если шалашик изначально сложен неправильно. Неопытный костровой будет упрямо повторять ошибки снова и снова. Опытный, как мудрый родитель, поймет все и исправит оплошность. И представьте, что вот вы новорожденного пытаетесь положить на землю, тем более на снег. У вас сердце ёкнет, что что-то не так. И вы догадаетесь сделать подстилочку. Вы понимаете, какой механизм запускается? Не знание запускается, а чувство. Чувство сопереживания, чувство ответственности за жизнь другого. Если бы сразу пришли мы в лес и начал бы вот это показывать, да, я бы рассказал вам свой способ. Но вы же люди другие, физиология другая. Поэтому сейчас вы смотрите на мой способ, на мое мнение. У вас возникает со-мнение, свое личное. Вы вспоминаете свои попытки, и у вас, возможно, родится совершенно что-то иное. И вот этот момент включения творчества гораздо важнее, чем вот эта достаточно примитивная технология разведения костра. Освоение нехитрых приемов разведения костра в сложных условиях предполагает принципиально иную культуру общения с окружающим миром. Умение чувствовать ситуацию необходимо каждому, а отсутствие шаблонов в работе позволяет находить решение проблем, даже не обладая обширными знаниями или специальным снаряжением. Не от того ли 80% участников специального опроса в возрасте от 13 до 70 лет, проведенного на базе Марийского государственного технического университета, считают навык разведения костра важным? Задумайтесь над этой цифрой. Я думаю, что, наверное, на 3/4 вопросов ответы были получены, когда вот вы видели просто, как это все делается. Вот. Теперь вопрос, как вы думаете, только ли для костра годится вот эта технология? Вот знаете, сколько бы костров
не показывал на таких семинарах, а чувство всегда такое, как будто премьера в театре.